свободен. Жемчужинка, мы свободны. В стене мы свободные. Заразившиеся на нервы, мы свободные. Наконец-то все. Я знаю, что ты чувствуешь. Когда видишь их наверху, хочется погнаться за ними, схватить зубами и откусить им головы. Это я шучу, брат. Да, достаточно погоняться. Голубчик, в чем дело? Ни в чем. Все отлично. Ты улетишь в джунгли, а я вернусь к Линде, все по плану. Эй, птицы, хватит трещать, летать пора. Полетели! Ну, может быть, все-таки я... Все, прилетишь ко мне в Миннесоту. Отлично, а я свяжу тебе шарф. Нет, я не об этом. Послушай, жемчужинка, я не могу всю жизнь только делать, что ходить за тобой, разве не ясно? Я не виновата, что ты не умеешь летать. Неудобняк. Ладно, ладно, знаете что, даже хорошо, пора уже разобраться, будьте до конца откровенны. Откровенны? Ладно, могу откровенно, мне здесь не место. Ведь я вообще не хотел сюда попадать. И знаете что? Я вижу самбу. Это уже перебор. Пусть заберет свои слова назад. Да, это правда. Все ваши песни совершенно одинаковые. Тико-таку, я-я-я. Тико-таку, я-я-я. Тико-таку отсюда. Ну и ладно. Прощай, питомец. Нет, верни сейчас же. Вы созданы друг для друга. Ты его Джульетта, а он твой Ромео. Конечно, они оба умерли в конце. Но не в этом суть. О, любовь. Всегда такая мелодрама. Ладно, парни. Летите за ним. Голубчик, вернись. Я голубей. Да, я готов к карнавалу. Прокатитесь на моих фрунтах. Вы ушли без меня. Это нехорошо.